3 часа ночи. Усаги? 3 часа ночи, кретин, где ты шлялся? Мисаки, я был на работе. И не ори так. Но хер ли ты так поздно пришел? И почему от тебя несет алкоголем? Фу, блин. Неважно. Пьяница хренова, господи. Не хочу с тобой разговаривать. I'm just American. Stupid American trash. Мисаки, ты так и будешь злиться? Я всего лишь был на работе, но немножечко выпил. Ну, с кем не бывает. Ну, не злись. Отстань от меня. Ты мне больше не муж. Да, если я сделаю вот так... Эй, придурок, прекращай! Ты уверен, что хочешь это прекращать? Да, 100%. Отпусти меня. Нет. Мисаки... Придурок, сейчас мелкий проснется, прекращай давай. Ложись спать, идиот. Не ори, он не проснется. Заткнись. Спокойной ночи. Идиот. Я знаю, но ведь ты меня таким любишь. Ты придурок, Усаги. Сначала ты меня поимел, потом заставил ревновать, поцеловался с Димой, кинул, точнее, чуть не кинул, потом поженил на себе, а потом... Меньше слов, больше дела. Усаги! Усаги, мелкий в комнате, прекращай, идиот! Я хочу тебя, кретин, прямо сейчас! Мама, папа... Ранмару, сынок, иди спать. Все нормально. Ну ладно. Усаги! Мама, я кушать хочу! Да, детка, сейчас, подожди минуточку. Мама, у тебя телефон звонит. Ранмару, сейчас, подожди. Мама, это дядя Дима. Боже мой, Дима, что в тебя? Да-да, сейчас иду. Боже мой. А? Ой, господи. Ой, Усаги, прости. Извини, я нечаянно. Мам! Сейчас иду. Ну, мам, да иду я. Мама, мама, мама. Мама. Иду, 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 господи. Алло. Да, Дим. Мам, погоди минуту, Дим. Да, хорошо, иду, все, Ранмару, иду. Да, чего ты хотел? Дима, ты идиот? Или как? Что? Нет. Иди, ты знаешь куда? Приятного аппетита, Ран. Спасибо, мам. Нет, Дим, нет. Нет. Нет, Дима, ты что? Придурок. Ням. Рики, куш. Ну и все тогда. А? Что? Мама? Папа? Что? Что за хрень? Опять пробка!
пробки. Дима. Дима, погоди, у нас пробки выбило, походу. Дима, темно, короче. Да, придурок, темно. Все, пока. Ранмару. Мам. Пап. Тихо, маленький. А? Нет! Пустите меня, нет! Тихо ты. Пап, мам! Ранмару! Эй, Хей, ты чего? Мы его найдем, все нормально. Ты же знаешь, какие у меня связи, Занька. Малыш, все будет хорошо, не беспокойся. Все будет нормально, я тебе обещаю.